С момента релиза обновления до 24 части в сентябре мы не сказать, что получали много обновлений. По сути, вот во втором сезоне, который был в октябре, и вместе с третьим сезоном уже вот в декабре. И стоит отметить, что с этими двумя глобальными обновлениями геймплей с момента первого релиза 24 части успел измениться. Ролик тогда про геймплей был, и сегодня предлагаю сделать еще один спустя несколько месяцев и после последнего обновления непосредственно. Поэтому в комментариях делитесь своими впечатлениями от обновленного геймплея, изменился ли он сильно или вообще не изменился, что вам в нем нравится, что не нравится, в общем, делитесь. Не забывайте поддерживать это видео своими лайками и подписывайтесь на канал с колокольчиком, если находитесь здесь впервые. Ну, во-первых, начнем с сравнения геймплея, который был на старте 24 части и который у нас есть на данный момент. Первое, что стоит отметить, так это то, что исправились все те недочеты, которые упоминал я, упоминали другие игроки на старте 24 части. А именно беззащитность ваших партнеров в защите. То есть теперь редко проходят такие передачи, когда можно было нажать на треугольник и пас проходил через все поле. И касалось это как офлайн матчей против искусственного интеллекта в ивентах, так и против реальных людей. Слава богу, подобных моментов было сведено к минимуму. После последнего обновления они вроде как опять проскакивают, но лично я такого не наблюдал, и я так полагаю, что это просто банальная неразбериха в обороне, кое иногда случается во время матчей, когда, ну как-то вот неправильно обороняясь, игроки банально разбегаются и не успевают среагировать на данную передачу. Но опять же, беспомощность защитников, когда они не держали игроков, когда они не могли отобрать мяч, когда бежали рядом, слава богу, такого больше нет. То есть защита уже не такое решето, как было на старте eFootball 2024. И это самое главное. После обновления 3.2.0 первым делом я начал играть матчи против искусственного интеллекта в моей лиге и только потом сыграл онлайн матчи. И я был немножко удивлен, потому что мне показалось, что с искусственным интеллектом темп игры невольно вырос. Но по итогу это можно связать с тем, что здесь играют роль рейтинги футболистов. И по сути идет сравнение высокорейтингового состава, а именно вашего, и низкорейтингового состава искусственного интеллекта, который представлен в моей лиге. Потому что если взглянуть на карточки, которые вам противостоят, их общий рейтинг составляет там 70, 75, ну максимум 80 пунктов. В то время как в онлайне вы противостоите схожим составом, по схожему рейтингу. И поэтому ваш состав Dream Team на фоне состава искусственного интеллекта, у которого намного ниже рейтинги, естественно, ну как-то бегают немножко иначе. Что я под этим подразумеваю? Опять же, скорость игры, скорость темпа игры. Потому что играя против искусственного интеллекта в той же моей лиге, я ощущаю, как, ну, все происходит несколько быстрее, как быстро носятся футболисты по полю, как они быстро отдают передачи, как они быстро бьют поворотом. То есть это все больше и больше похоже на FIFA, но в онлайн-матчах, в ивентах против реальных людей я такого уже не наблюдаю, все немножко поспокойнее. И складывается такое ощущение, как будто бы в онлайн-матчах наоборот темп немножко понизился. Опять же, я видел много комментариев на этот счет, кто-то говорит наоборот, что игра стала больше похожа на пинг-понг, я с этим, ну, не согласен, если честно. Единственное, что я заметил, прям таки новое, что-то не похоже, что было раньше, немножко подкрутили как будто бы удары. Я это связываю с тем, что добавили новый навык для Showtime карточек, который связан с подкруткой. И я так подозреваю, что они немножко изменили баланс в этом плане. Но, как говорится, ни больше, ни меньше. А так, общая картинка выглядит более чем приемлемо. Складывается впечатление, что анимации стали в лишний раз плавнее. Больше нет всех тех ошибок при переключении с одной анимации на другую. Чтобы вы поняли, о чем я сейчас говорю, просто посмотрите мой же, например, обзор, когда вышла eFootball 2024. Просто на геймплейные кадры, которые я там показываю. В частности в ролике про геймплей, там прям заметно, как анимации тех же вратарей переключаются, и это прям заметно. То есть с последними обновлениями, с последним обновлением такого уже не наблюдается. Ну и как-то ни странно, в геймплейном ролике я немножко затрону еще графику, даже скорее не то, чтобы расскажу что-то сам, сколько спрошу у вас, дорогие друзья, потому что встречал пару-тройку комментариев, что графика якобы изменилась, вроде бы она снова стала чуть-чуть похуже. Опять же, я такого не замечал, поэтому не могу ни опровергнуть, ни подтвердить данный тезис, но могу высказать предположение о том, что люди просто увидели матчи в дневное время суток. В режиме «Моя лига» некоторые матчи проходят не столько вечером, сколько днем, и днем при
при дневном свете игра выглядит немножко, ну, так сказать, тускло. И там действительно кажется, что графика стала хуже. Но я так подозреваю, что это было и до этого, просто большую часть матчей мы играли именно в ночное время суток в онлайн-баталиях, скажем так. Дневное время редко когда выбирали, и поэтому подобного особо не наблюдали. Но если, по вашему мнению, графика действительно стала хуже, то буду ждать соответствующих комментариев внизу. Точно так же, как и вашего мнения касаемо геймплея за последние обновления. Не забывайте также поддерживать это видео своими лайками, друзья. Это крайне важно для его продвижения, для продвижения канала. Ну и, конечно же, подписывайтесь с колокольчиком, если находитесь здесь впервые. Всех благодарю за просмотр и вашу активность, и желаю вам всем удачи в eFootball и не только. Всем пока!